Всем привет! Мы находимся на территории Магнитогорского металлургического комбината, и сегодня мы посетим главный цех по производству магнитогорского кирпича. Да, расскажите, пожалуйста, про текущий объем производства кирпича. Значит, на сегодняшний день мы производим 35-40 тысяч кирпича в месяц. Линию мы приобретали не сильно большую, не сильно производительную, потому что не знали, как пойдет у нас в городе, ну и в округе, в районе этот кирпич. И чтобы не вкладывать сильно большие деньги, мы взяли такую компактную линию на пробу. Вот отработав 2 сезона, мы поняли, что спрос большой и хотим приобретать более производительную линию уже на том же заводе Добрыня. Скажите, пожалуйста, где мы сейчас с вами находимся? Что вообще здесь происходит? Что за аппарат? Опишите процесс. Смотрите, мы находимся в главном производственном цеху, где находится у нас основная линия. Она состоит из смесительного барабана, то есть отсев, который к нам приходит с карьера, поступает сюда по транспортерной ленте в барабан смесителя. Здесь добавляются все остальные компоненты, такие как цемент, краситель, пластификатор, вода. Доводим до нужной влажности наш отсев, наш состав цемента. Это все смесь, пресс-смесь называется, да. После готовности подается горизонтальным транспортером в бункер пресса. После чего оператор пресса включает пресс, и происходит автоматическое прессование уже изделий. Изделия прессуются, выдаются пневмосъемом на транспортерную ленту. Оператор собирает эти кирпичи и складирует на технологические поддоны.